Раскопки археологического объекта в Панаме обнаружили могилу религиозного лидера, похороненного более 1200 лет назад, рядом с тайником с золотыми предметами и множеством других человеческих останков. Исследователи нашли древнюю гробницу в археологическом парке Ильканя, месте в провинции Копле, известном как рассадник доколумбовых открытий, особенно роскошных погребальных камер. Новонайденная гробница, построенная около 700 года, является девятой гробницей, раскопанной в парке с момента начала раскопок в 2008 году. По словам доктора Джулии Майя, руководителя раскопок и директора фонда Эльканя, группы, которая изучает культурное наследие Панамы через исследование археологического памятника. Исследовательская группа полагает, что человек, найденный лежащим в центре могилы, имел более высокий статус, о чем свидетельствует не только его физическое положение, но также золотые керамические артефакты, окружавшие тело. Цивилизация региона, окружавшего Ильканя, в то время считала это место священным и поклонялась своим предкам, имея в виду тех, кого помнит за совершение важных дел после смерти этих людей. Считалось, что между предком и его потомками установилась постоянная связь, сказал Мэя. Наше исследование гробниц подчеркивает практику ритуальной смерти в погребальных ритуалах, связанную с более высоким статусом . Недавно обнаруженный лидер элиты, вероятно, был 30 или 40-летним мужчиной, которого археологи прозвали повелителем флейт потому что он был погребен рядом с набором флейт из костей животных, которые, вероятно, использовались для религиозных церемоний, добавила она. Продолжая исследовать могилу, исследователи поняли, что у повелителя флейт могла быть немало компаний на пути в загробную жизнь, возможно, до нескольких десятков товарищей, чьи останки были найдены похороненными под подношениями, окружавшими его. Представление социального порядка . По словам Мэя, исследователи обнаружили схожие закономерности среди гробницы и 8 ранее изученных гробниц, что позволяет предположить, что другие тела принадлежали людям, принесенным в жертву, чтобы сопровождать умерших в загробную жизнь. Похоже, что все недавно обнаруженные останки были захоронены в одно и то же время и имели признаки ритуальной смерти, добавила она. Ильканя разделен на два сектора погребальных камер: сектор с высоким статусом, в котором находятся погребальные камеры с несколькими телами, и сектор с низким статусом, где в каждой могиле находится только одно тело, сказал Мэя. Раскопки еще не завершены, поэтому не ясно, сколько тел находится в недавно обнаруженной могиле, но в остальных 8 гробницах обнаружено от 8 до 32 тел. В то время как в других гробницах находились, по мнению исследователей, военачальники, повелитель флейт, скорее всего, был скорее религиозным лидером, поскольку тело было похоронено с флейтами и колокольчиками, а не с флейтами и колокольчиками. Как в случае с другими лордами, найденными в том же месте площадка с топорами, копьями и предметами, сделанными из зубов крупных хищников. Это привлекает внимание к важности религии в этом обществе, написал Мэя в электронном письме. Ожидается, что раскопки 9-й гробницы будут завершены к этому времени в следующем году. Древние погребальные практики. Археологи обнаружили тело предполагаемого религиозного лидера, похороненное лицом вниз и поверх тела женщины, говорится в сообщении. Отношения, которые мог иметь мужчина с женщиной, неизвестны, сказал Мэя. Способ захоронения лицом вниз был обычным явлением в этот период времени в этом регионе, но расположение мужчины над женщиной нет, сказала Николь Смит-Гузман, куратор археологии Смитсоновского института тропических исследований в Панама-Сити, по электронной почте. Однако она добавила, что другие исследователи сообщили об обнаружении человеческих останков возрастом более 1000 лет, захороненных в аналогичном месте в соседнем месте под названием Сити-Осира, в той же провинции, что Ильканя. Тогда исследователи предположили, что эта пара представляет собой мужа и жену, но эта теория остается неподтвержденной. Тем не менее, вполне вероятно, что между двумя людьми при жизни существовали какие-то социальные отношения, которые было важно сохранить после смерти, сказал Смит-Гузман, который не участвовал ни в одном из открытий.
Золотые украшения скрепляли могущественные союзы. Среди артефактов, разбросанных по погребальной камере окружающих повелителя флейт, были 5 пекторалей, формы украшения нагрудника покойного, 2 пояса из золотых бус, несколько золотых браслетов и ожерелий, а также 2 серьги формы человеческих фигурок, а также несколько украшений из зубов животных, в том числе серьги из зубов кашалота, говорится в сообщении. Эти экзотические материалы обычно интерпретировались как жизненная стратегия лидера, направленная на получение большего престижа на своей территории, сообщила в электронном письме Анна Мария Навас Мендес, доцент кафедры социологии и антропологии Университета штата Иллинойс. По ее словам, древние вожди Латинской Америки часто устанавливали политические и экономические отношения с лидерами близлежащих общин, позволяя обмениваться драгоценными и ремесленными товарами друг с другом. Некоторые из артефактов, найденных в гробнице, были стилистически похожи на те, что были произведены в регионе Кимбая, Колумбия, сказал Мэ, добавив, что это указывает на активное взаимодействие и обмен материалами между населением, населявшим гробницу центральный регион Панамы и север Южной Америки город мертвых. Эксперты полагают, что Эльканя функционировал как региональный церемониальный центр или некрополь, город мертвых для элитных членов общества, сказала Смит Гузман. По словам Мэ, было 2 попытки, последняя в 2021 году, выяснить, кому когда-то принадлежали различные гробницы, найденные на месте Эльканя. Но ни одна попытка извлечь ДНК из человеческих костей не удалась, скорее всего, потому, что жаркий и влажный климат региона не идеален для сохранения, добавила она. Это открытие предлагает новые доказательства для продолжения изучения вождеств в Панаме, которые можно сравнить с предыдущими результатами сказал Навас Мендес. Благодаря этим новым свидетельствам археологи смогут задать новые вопросы о взаимодействии между вождествами, о политической экономии доколумбовых обществ, о религиозных аспектах, о гендере и так далее.